Данное видео будет больше касаться темы прошлого видео в некоторой мере. О боге. То некоторые комментарии, возникли у людей вопросы. Ну, то, что я скажу, в принципе, в это верить не обязательно. Кто в силах, можете сами разобраться. Так вот, множество имен у него. Там Егова, Аллах, Саваов, по-индусски Девил. Кришна. Там, ну, короче, все, которые вы слышали имена, это все имена одного Бога, потому что в разные времена люди, будучи рабами, поклоняясь ему, придумывали разные имена. И, соответственно, те предки, которые не стали на этот путь, на путь раба, которые были верны своему долгу, которые не попали под власть дочерей, самой первой женщины, Пандоры, то, соответственно, они не поклонялись Богу. Они жили по тем принципам, по принципам сохранения жизни, по принципам совести справедливости. То есть произошло определенное разделение между предками. То есть те, которые, для которых пизда стала дороже всего на свете, они впоследствии забыли о том, кто они, для чего они. То есть, соответственно, они попали в такую жесткую переделку на клеточном уровне. И они впоследствии стали убивать своих братьев. То есть те, которые хранили, были верны своему долгу, которые знали для чего изначально они существуют. Но сейчас получается, как бы тогда всех, кто был чист, мудр, ну, то есть тех, которые не стали на колени. Их уже всех, до кого смогли дотянуться, уничтожили. Ну, а в нас, жителей славянских стран, остались еще там какой-то очень маленький, маленький, процент, процент их генов. То есть по этой причине идет уничтожение славянских народов.